В преддверии 8 марта «Золотой голос политеха» выпускник фафта Владимир Израилян поставил женскую половину университета предпраздничным концертом. приехал и привез самые только добрые ощущения, тепло и нежность. Политех это просто такая сила, которая тянет к себе. Поэтому, дорогие студенты, живите этим и дорожите этим местом, потому что оно на самом деле очень особенное

мамы, бабушки, всех вас 8 марта. Счастья вам, любви, добра, всего-всего-всего. Носите женщин на руках, люди добрые. Носите женщин на руках, долгие, долгие. Носите женщин как свое украшение. Ведь нет